Ой, здравствуйте! Здрасте. Я вас знаю, я ваш подписчик. О, приятно видеть. Да, мне как приятно. В общем, маю много что сказать, но а не знаю, как сказать. Ну, скажите еще 6 мая да. Ну, скажем так, на украинский не буду. Благодаря вам я за 60 лет узнала больше, но вам и. ну, я на многих подписана, я в свои 60 лет узнаю то, что надо було узнать давним давно Да, возможно, да. Да, ну, к сожалению, в общем, с большим удовольствием смотрю и учусь. Может, как-то нас догоню. У <laughs> нас того раньше не силы. Якщо, якщо дивитесь, то обов'язково. Обов'язково. Нас It... дуже не те, і переженете. Я ще й на Telegram підписана. Mm -hmm. Вот там вот эти все материалы. Конечно, работу вы делаете колоссальную. У меня, конечно, была мечта, вот это как бы все эти материалы, <laughs> не знаю, как их заполучить. Ну. Mm -hmm. Не, ну, если вы этот в группе есть, вы можете по поиску там там все присутствует файлы, документы карты не знаю что вам там нужно конкретно но они все есть в группе в принципе если вы поищите там ну их просто там тысячи поэтому будете конечно долго скачивать чтобы вы понимали, я старый человек, мне это сложно. Я как-то даже... Да. Я немножко отвлеку вас, да, две минуты, если можно. Без проблем, без я проблем. Я как-то... Ну, долго уже, может, больше года подписано. И так себе сижу, думаю... А вот бы все эти материалы бы мне как-то где-то, ну, никогда говорите, да, показывать. И тут чудом, ну, конечно, не чудом, не смейтесь, я старый человек. Я где-то увидела, что Телеграм, и теперь вот эти все, ну, конечно, читаю, изучаю. В общем. Ну, прекрасно. Так. Это это уже очень хорошо, на самом-то деле. Это, да. это хорошо. Ну, видите, рад, рад вас слышать. Спасибо за ваш отзыв, очень, очень приятно потому что действительно, вот, но много, много кто спрашивает, а для чего вообще, для чего, что этот? Ну, вот, надо. вы знаете. Что хочу сказать? Я просто вот, в принципе, чат-рулетку завела. Я подписана где-то вот на Veritatis, на Вас, там, на Краяне. Ну, ну, вот человек 10 вот самое. И что хочу сказать? Вот оно, конечно, может, никому не интересно. Вот за два года, ну, вот с первого дня, да, mm -hmm. ничего. Вот я и еще у меня есть одна подруга, да? Ну, мнение mm -hmm. своего. Ну, в принципе, я сама украинка, чтобы вы понимали. Mm -hmm. вот. А тут это самое. Ничего у меня, так сказать, в первый день этого числа, 24-го, я с мужем в 9 утра уже, сказать, рассталась ну, со всеми и так дальше. Ничего за два года не поменялось. Понимаете? В принципе, вот я думаю, интересно таким, как я. Ну, я не знаю, если такие... Тобто зучать історію. Мені в своє час, ну, я ще вчилася uh -huh. вот, в совєтській школі, самі розумієте, хоч і в Україні, але знань нікаких. вот так жили, як то, і жили. І uh -huh. дожили до 60 років, і маємо те, що маємо. Звичайно, вот. ми ж більш так не, не показувалось сильно, не, не озвучувалось, тому це, да. в принципі, нормально, багато хто так каже, що. Що Нічого. багато одних сховано було, тому. Повіть, вони не хочуть знати. Так, да, я, я ж те саме тут бачу, так що ви мене цим не здивуєте, в принципі. Да, я це, я це також побачив, хоча я не живу в Росії, але скільки людей вже перейшло, ну, якось воно. Е... Трохи вже стало ясно трохи. Якщо б то, що я зараз хоча б знаю, ну, в принципі, я Саме в початку, якщо б я то щось знаю, то я б, мабуть, тут би не оказалося. Ну, так, да, може бути. Може бути, дійсно. Ні, ну я колись оказалась, ще в Союз, щоб ви понимали. Угу. Вот. і Так, я б соно. Але є б трохи було більше розуму. Угу. Аби а тепер... ви вже, мабуть, там, скільки більше 30. Ну, да, це ж якщо Радянський Союз, це ви вже більше 30 років. — З 89 — А, ну от, бачите, 30. Да. 35 так. вже. Так, да. угу. да. і таке якесь, а тоді якось воно. Ой. Як же ви зараз виживаєте? Не я, я не живу. Виживаєте там більше. Да. Ну, у мене, щоб ви розуміли, у мене всі друзі і всі родичі в Києві, і. Угу. Ну, я тепер розумію, що я реально навіть до мами на могилу не поїду. Uh -huh. Так а чому через інші країни ви можете приїхати. Типу... А як? А як? Я, допустимо, кудись їду, а тоді як я виїжджаю, хто мене пустить? Ну, наприклад, ви виїжджаєте через якийсь там Казахстан, умовно, а потім. No. Е с, е ну, Це навіть не через Казахстан, більше через ті країни, хоча. Може через Білорусь, а потім Польщу там ведішпер пускають, і тоді можна в Україну. А так, як вони? Я якось я питала, мені сказали, що з російським паспортом навіть не пробую. А, не пустять цей, ну так, да, якщо російський, то може бути. Да. Да, да, да. Та я ж розумію. Ну так, да, я, я це я щось не подумав за російський паспорт, ну, да. Може бути. Да. Може бути, да, що цей, тому що на стан війни, да. то понятно, що ніхто нічого не пускає нікого. Такая боль, да. такая. Ну что тут сказать? А, ну, да, это конечно, это как... конечно сумно. Да. Я говорю, Завис... я 60 лет только поняла, что такое ненавидеть, чтобы вы понимали. Mm. Ну то значит, у вас сейчас в життя было <laughs> выходить, <laughs> потому что у нас. Ну, я уже, уже буду доживать, а бы там все было. Побачимо. Ми все-таки, що все буде добре. Все-таки, знаєте, як, як в Росії там Дамбаріску, десь всі перервали, десь все потопило, так от може щось таке хоп. Ніхто не, не зна, не глядя, нічого, але ж, звісно ж. Не знаю. Я з першого дня, з першої секунди вірила, І хто тут? що мені не кажуть. Угу. Ну, от, головне, головне вірити, а там воно буде так чи інакше. Так, да. Молодець. Молодец, смотрю вас и Дякую. всего. Дякую. А вы понимаете. Да, может, вас, могу... может, у вас, вас, есть какие-то у меня там вопросы, типа по истории, типа по чему-то. Да, вы знаете, у меня вот такое, как, вопрос, я такого задать не смогу, потому что я себе у башку то утолкаю, ну, слушаю, слушаю, и то и то. Кстати, интересный канал, очень реальная история этого сакимовского. Угу. Да. Вот. Ну, в общем, и слушаю, слушай, слушаю. Заразу, заразу. Ну, тоді, тогда бережите себя, да, бережите себя, удачи вам, все, до встречи. Здравствуйте, Женя. Здравствуйте. Я вам желаю скорейшей победы над русскими орками. Спасибо, верю за это. Спасибо, да. Спасибо вам за вашу работу. Спасибо вам за вашу позицию. Кстати, а... ну не знаю, а можете ответить на такой вопрос? Там был? Вот а, я сейчас попробую сформулировать. Вот вы никогда не, не, не занимались, как бы, не, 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 не читали, а как бы как бы это о причинах распадов империи вот и, и, и никогда такой литературы как бы не интересовались вот, именно э, да. да я ну как бы в, в контексте того что какие причины к чему могут ну то есть какие события или какие или ну ну как вам не, я понял я вас понял да а, но... какие, есть, какие причины распада вот России чтобы Россия распалась вот чтобы как бы в этом контексте. Ну, Посмотрите, я, я, вот понял, вот эти, я понял, за что вы спрашиваете. неконтинентальные не, не, не империи, там вот, э, ну, э, английские, вот эти вот, э, там, голландские, они, они, ну, все были как бы не, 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 в, не на континентах, там. И, ну, Индия, вот, и все остальное, там, французская империя. А вот э, причина, то есть как бы к чему ну, какие причины могут привести к распаду именно России. Потому это очень актуально сейчас. Ну да, я понимаю, за что вы говорите. Я как раз сейчас вот купил себе книг по этому поводу. Сейчас как раз занимаюсь этим, ну, то есть начинаю читать только. Вот. Так то, в общем, нужно очень много причин. Пока что, к сожалению, у нас их не хватает для того, чтобы... Ну, чтобы уже повторилось как в 2017 году или как в другие периоды. Нужно несколько таких довольно серьезных факторов, чтобы привести к распаду империи. Сейчас это пока не, не заметно. Не видно пока каких-то пред... этих. Ну, чтобы были... Бы, передумал. Да, передумываемые. Угу. Да, нет. Да. Поэтому, так, ну. Ну, я, это... я, я, конечно, еще почитаю больше, там, более детально. Возможно, в каком-то видео я расскажу, но сейчас, сейчас сложно что-то сказать по этому поводу. Ну да, я, я согласен, потому что я здесь живу, я тоже не, не вижу, потому что, ну, такое болото, что вся позиция или убита, или в тюрьмах, или уехала. А, а как ну... же, в империях оно так и есть. Обычно поэтому да вы сам вы украинец русский может еще какой другой национальности я украинец я украинец я не буду все о себе рассказывать конечно конечно уже ну несколько раз уже предупреждали что просто поснади а так конечно тут тяжело но я в любом случае скоро буду вы уезжаете сюда, потому что ну, нормальный человек жить не может. Да, конечно, конечно. Я вас полностью поддерживаю. Полностью. Хорошо. Спасибо, спасибо вам. Спасибо за вашу позицию. Спасибо, что вы вот мне дали так направление. Ну, я, в принципе, и так начал читать, но теперь еще больше буду на этом концентрироваться. И берегите себя. Да, спасибо ще раз за вашу работу. Слава Україні! Скоріше і перемога. Героям с вами. Yeah, рано любовного рано чи спільно Україна перемога. Все буде Україна. Дякую вам. Да. Да. Давайте, бачите.